Беларусь, лай-лай-лай-лай-лай, моя країна Беларусь, лай-лай-лай-лай-лай, моя країна Беларусь, лай-лай-лай-лай-лай, моя країна Беларусь. Дима, сколько лет ты не был на родине? 2,5 идет. 2,5 года? Что изменилось? Пока еще непонятно. Пока все точно так же. А что это маленькая пачечка? Купишь, ее нету. Они все едят и едят, едят и едят. Светлана? Вот, не видит. Дорогая моя мамуля, бабуля, сестреночка, бесконечно рад видеть. Прям бесконечно. А как мы рады вас Счастье всех просто переполняет через край. Ну и вот за пополнение нашей семьи. Такое глобальное, кратное. Ура! Лай-лай-лай-лай-лай, моя країна Беларусь, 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 лай-лай-лай-лай-лай, моя країна Беларусь. Что это за день был, когда он родился? Я на свой день рождения родила сына. Сама себе сделала подарок. Это было воскресенье. Он в воскресенье родился. В Комсомольске-на-Амуре. Потому что муж военный был, мы жили в Комсомольске-на-Амуре. Меня ставили позже. Пораньше, да? Но я сказала, что я рожу в конце июля. Он говорит, а врач сказал, а чего? Я говорю, ну я так думаю. Ну так и получилось. Каким Дима был ребенком в детстве? Очень послушным и спокойным. Я помню, что он был такой хорошенький, такой пузыречек, такой пухленький, щечки такие, вот такой бубочка такой был мальчик. Мне Шкоды никто не делал, ни сын, ни дочка. Там муку с крупами смешивали или что-то, нет. Такого вообще не было. И обои нигде никто не рисовал. Но на самом деле мы вот сблизились с ним уже будучи, можно сказать, в сознательном взрослом возрасте. То есть в детстве мы были, ну, как может быть часто бывает, брат-сестра там, то ты сюда не заходи, это моя комната, ты сюда там это не бери, это мое. Ну, вот я думаю, что у многих так. Наказывать я особо так их не наказывала, но если вот кто-то приходит и говорит, друг на друга, попадала обоим. Я говорю, это чтоб не обидно было никому. Факт в том, что попадало нам обоим. Если что-то было там, не разбирались. Если начиналась какая-то возня, типа, мама, это не я, это он, нет, это она, меня, да-да-да. Все, получали оба. Таким обязательным было. Если я сказала, чтобы он 10 часов или полдесятого был дома, он всегда будет в это время. Но все равно отпросится, мама, можно я еще на 15-20 минут схожу? Я говорю, пожалуйста. Только говорю, чтобы пришел обязательно. Да, я буду, и он будет. Как думаете, в чем его главная сила, талант? Потому что он обязательный. Если он будет что-то делать, то он будет делать с любовью и до конца. Не бросит на полдороги. Он лучше не покушает, но это сделал, он сделает. Он такой человек, да, он считает кого-то своим близким другом, там, родственником, любимым, еще там, или все в 3 в 1, то он, конечно, ну, просто вот на разрыв. Вот он отдаст все. Вот это вот Дима, да.
Ну и он стремился и к жизни. Был, мне кажется, уверен в себе, что и он сможет добиться своего. И так и случилось. Да, Гордитесь своим внуком? конечно, я его очень люблю. Ну вот он целеустремленный, вот это да. Он готов как-то что-то выдержать, где-то там что-то вытерпеть, но он знает, ради кого, ради чего он все это делает. Вот это да, вот это его черта такая. Для меня он такой добрый, хороший, заботливый, смешной, там всякие шутки там. Ну, вот он такой для компании классный прям человек. И вообще и в семье, в общем, милый, хороший. Я рада, что он мой дядя. Очень, да, очень. В чем главный ваш секрет? Как вы вырастили такого хорошего человека, сына? Кнут и пряник, наверное. В основном пряник. Просто понимаешь, это, Ира, его нужно держать вот так. Мне даже классно его звонила на домашний телефон и говорит: Надежда Викторовна, Диму надо подкрутить. Дима пошел на низ. Я говорю, я все поняла. Пришла, сам себя считаю городским теперь я. Здесь моя работа, здесь мои друзья. Но все так же ночью снится мне деревня. Отпустить меня не хочет родина моя. Там горячим хлебом пахнет в доме нашем. И бежит куда-то под горой река. И дорогу гуси переходят важно. И во враг шмель мохнатый пьет росу с цветка. Смотри, рыска. Символ рыска. Эмалированное судно, окошко, тумбочка, кровать. Жить тяжело и неуютно, зато уютно умирать. Эмалированное судно, окошко, тумбочка, кровать. Жить тяжело и неуютно, зато уютно умирать. Как гормоны взрываются. В Беларуси зашкаливают гормоны счастья, да? Передоз, передоз. Ну поплачьте, белорусы. Нам везде хорошо. На речке, в парке. А мы с кофем, а нам везде хорошо. Братик, я тебе желаю в твой день рождения, чтобы все, к чему ты стремишься в работе, в карьерном росте, в каком-то реализации самого себя, профессионально и как личности. И вот, чтобы у тебя все складывалось, чтобы рядом с тобой была твоя любимая, чтобы она тебя поддерживала. Я знаю, что она всегда это делает, вот, чтобы ты ее поддерживал. Тогда
тогда все будет складываться. Когда ты знаешь, что у тебя есть плечо, близкий человек, который тебя поддержит всегда и во всем, тогда все будет получаться само собой. Вот, ну, конечно, все прилагательные: здоровье, счастье, вот, здоровье, успехов. Главное, чтобы, да, гармония с собой была, вот с собой, чтобы ты знал, для чего, для кого ты это все вот делаешь, для чего ты живешь, для, в общем, цель, чтобы ты свою знал цель. Вот тогда все будет складываться отлично. Я тебе желаю этого от всего сердца. Ну, я желаю, чтобы он был всегда таким, каким он есть. И не забывал своих родителей и жил прекрасно. И любил своих родственников, и маму, и всех. Здоровья, счастья, оставаться таким же веселым, позитивным, чтобы никогда не унывал, было хорошее настроение, любил своих родственников, родных и всего самого-самого наилучшего. Дима, если он любит кого-то, он отдаст всего себя. Он будет... Ой, я даже не могу сказать. Он очень добрый. Влюбчивый, очень добрый. Если он полюбил и к нему с той стороны относится хорошо, он всю свою любовь отдаст. И я хочу, чтобы они были вместе и любили друг друга. Я хочу пожелать ему ангела-хранителя, чтобы он его всегда охранял. Любви, удачи, взаимопонимания с близкими, с родными. И я его очень люблю. Время кружит снеги, и разъехались соседи кто куда. И когда дома сносили, мы с тобой, мой друг, шутили, не беда. Раз в году письмо скупое, поздравление с Рождеством и долгих лет. Ровно 8 тихих строчек и другой какой-то почерк. Все, привет. На первом этаже. Дима? Да. Так, тетя Люда Свиридова. Маме привет большой. Димуся, я рада вас видеть, земляки мои дорогие. Спасибо большое. Все, хай живе Беларусь, мои родненькие. Маме все передадим. И победы нам. Да. Все, мамуле привет. Все, и Светочке, всех обнимаю. Спасибо ребята. большое. Всем здоровья. Живем и процветаем. Спасибо, здоровья тоже. Паш, тебе не кажется, что... Мне кажется, я разгадала загадку, почему у тебя не ловится рыба. Ну, Это игрушечный бассейн.
Раз тело, два тела. Рыбаку удала. Мария Арнольдовна. Они удались, блядь. Вот они, рыбаки. Вот она, рыба, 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 рыба. Смотри. Оп. Оп. Ты живая? О, живая. Вообще, два отморозка, блин, приехали сюда. С утра начали ловить. Это что такое? Ну, моя любимочка. Вы где были? Такие рыбы мы поймали, Зай. Вот такие рыбы мои мечты. Таких лосей поймали. Пойдем Покажи. покажем. Пойдем. Ровно как Дима говорил. Говорит, там, говорит, редко клюет. Но если клюет, то клюет вот такая. Вот давай. пиздец просто, блядь. Блядь, Дима вот базарит, блядь. Где рыба? Вот рыба. Вот. Что, это рыбка? Один рыба. Сожрали? А когда сожрали? Бля, вот такая была нахуй, пиздец, блядь. Бля, вот. Это коты съели, да? Да. Ир, а вы идете в магазин, пожалуйста? Это вы вот пока не Мы уснете. спать идем. Давай, мы спим. Вот мне с ним не справиться, пожалуйста. Все, батя все порешает, мы спим. Да, батя спать говорит. Ты что еще не Да ушла? давай, и ты чего не ушла? А это мамы. С нашего побоища рыболовного. Все, а пить они уже забрали, все. Все, что возможно забрать, может, их еще и заныкано. Или быть хитрее. Мы можем собраться, сделать вид, если они легли, отойти, вернуться, посмотреть. Вот такие рыбаки. Вот это результат. Тебе понравилось? Кот, все ради себя. Ребята, привет! Вы опять на канале Безрукий гитарист и его муза Мария. Я и сам не верю, то ли на счастье, то ли на беду. У меня 7 пятниц на неделе и 13 месяцев в году. Мое небо синее в алмазах, что-то мне по жизни принесет. Я крещен, а может быть помазан. В общем, я счастливый, вот и все. Я счастливый, как никто. Я счастливый лет уж 100. Я счастливый, я не вру. Так счастливый был уйду. Я счастливый, как никто. Я счастливый лет на 100. Я счастливый, я не лгу. Так счастливый был уйду. Кто-то знает, я и сам не знаю, где финал, тут где-то полоса, за которой лишь ворота рая, а за ними просто небеса. А пока все небо только в звездах, не во сне, причем а наяву. Что скажу за жизнь свою я просто, я счастливый тем, что я живу. Я счастливый, как никто. Я